доброе утро. Завтракаем янтяо лапшой с моим веломастером. Картинки поедим и отправляться в путь. Донгсян, 24 километра, приграничный город. Через часик уже буду на границе. Да, удивительно, как я резко попал из дождей в такую жару. Прям климат поменялся. Морской, прибрежный, прям тропический, настоящий, субэкваториальный. Как эта граница прям четкая как будто. Вот за 25 километров до границы паспортный контроль. Прошел нормально. Еду дальше. Ханой 370. Хорошо в тени. Заехал под мост. Скоро я буду красный, загорелый, как Джеон. Буквально за пару часов. И будет у меня загар велосипедный. Надо будет нормально загорать, на пляжик заехать, отдохнуть. Думаю, во Вьетнам заеду, отдохну. Денек на пляж заеду, как раз побережье рядом. Да я уже на побережье, тут вон, пару километров, да и все. На обед, решил чуть-чуть шикануть, отпраздновать то, что я доехал до границы. Так, подведу итог небольшой, китайский. Проехал я 5000 километров за 2 месяца, за 59 дней. Завтра будет 60. 5000. Ну, что-то сложно сказать по Китаю, потому что, не зная языка, здесь тяжело сконнектиться с местными. Местные сами немножко закрыты и боятся выходить, общаться с иностранцами. Стесняются, может, не знаю. В общем, сейчас буду кушать. Итоги будем потом подводить, когда-нибудь. Все, пообедал, еду к границе. Граница представляет из себя реку, то есть город поделен рекой. Одна сторона вьетнамская, другая китайская. Вот уже видно там границу вдалеке. Вот уже вход здесь, как на базаре. Все, китайскую сторону прошел, без всяких проблем, без всяких вопросов. Сейчас еду на вьетнамскую таможню. Вот река, кстати, там народу много. Капец, тут движение. Фух, все, я выехал, прошел границу. О, всегда так волнительно мне границу переходить. Ура, свобода, а теперь у меня есть 2 недели во Вьетнаме безвизовых. О, классно. На вьетнамской стороне даже не проверяли вещи, даже не шмонали. Все по-простому, как в Таджикистане. Мне это нравится. Че, едем? Hello. Капец, тут вьетнамцы открытые такие. Hello, hello.
Здорово надо говорить, здорово, а не hello. No, I don't. Здорово. No, I don't. Ладно, бай-бай, надо ехать. No, I don't. Бай-бай. Давай. Школьники едут домой со школы, веселые. Молодцы на велосипедах все. Все, прошел еще одно приграничное КПП, только вьетнамское, тоже все нормально. Едем, дорога открыта. Даже не знаю, что сказать по первым впечатлениям о Вьетнаме. Спокойно, машин мало. Но это пока, потому что от границы недалеко. Но чувствуется такая более нетронутая местность. Нету каких-то глобальных строек, как в Китае. Такая более слабая инфраструктура, такая неразвитая. И это мне больше нравится. Такое раздолбайство родное. Едем дальше. Заехал в банк, снял денежку 500 тысяч вьетнамских дирам. Это примерно 1500 рублей. Вот это. Заехал в банк Вьетком. Заехал в предыдущий банк АТМ. Там не получилось снять деньги. Вот Вьетком нормально. Ну теперь с голоду хоть не умру. Плакаты бомбезные вообще. А-ля 50-е. Сейчас уже надо вставать на ночевку. Я даже не знаю, какое здесь время от китайского. Что-то я не посмотрел. То ли час вперед или наоборот назад. Наверное, назад. Надо набрать воды, жарко. Воды, может, сварю гречки сегодня. Ох, все, лежу в палатке. Выгнал муравьев, а то они у меня здесь прописались. Вытащил вот эту всю внутреннюю часть. Стряхнул. Они, походу, не собирались отсюда уходить. Какие-то борзые южные муравьи. Сейчас он принял душ. Лежу. Буду спать. Оба! Доброе утро. Проснулся, заехал позавтракать. Не знаю, надеюсь, это не собака. Это Янгтяо. Все по привычке по-китайски, в общем, лапши. Вышло мне в 30 тысяч дирам. Это меньше 100 рублей, где-то 80 рублей. Ну, такая нормальная порция, хорошая. В общем, сейчас поем, еду дальше. Погода хорошая. Вьетнам мне нравится. Капец, я казинак нашел. Ничего себе. Арахисовый. Соскучился, хоть вьетнамских казинаков поем. Жара страшная. Аж пот глаза заливает. Когда едешь, хоть проще, обдувает ветерок, становишься, ты вообще обливаешься, как в бане. Скоро буду в городе Камфа, в небольшом прибрежном городке. До него еще где-то 35 километров. До Хайфонга я сегодня точно не доеду, доеду завтра.
Сейчас вот списываюсь на каучсерфинге с ребятами, кто может, у кого можно остановиться. Ну, дай бог, все хорошо будет. Тут уже змеи ползают. Уже парочку видел, таких небольших. О, вот там карьер. Всю гору распилили. Ох, думал искупаться здесь, а здесь болото. Отлив, походу. Вода когда-то здесь прибывает. А так красота. Скалы. Доехал до гора Камфа. Ужасно жарко. Хочется в душ, в холодный. Голоса нет. Ох. Транспортный коллапс во Вьетнаме. В городе Камфа. Дороги, конечно, не как в Китае. Узкие, ездить опасно, автобусы гоняют, как угорелые. Оба. Братуха, это было опасно. Да-да. Я слышу тебя. Все, выезжаю из города. Надо ехать на ночевку. Тут у меня шлем постоянно криво стоит. То ли у меня башка кривая. Сейчас жара спала хорошо прям. Здорово. Я не был на Кубе, но мне кажется, что это очень похоже на Кубу. Дома такие тонкие, вытянутые, квадратики, разноцветные. Эх, красота. Здорово. Как всегда, вечером я попадаю в города. Что ж такое? Сейчас еще выехать из него надо. Найти ночлег, место тоже не просто бывает. О, мост через маленький пролив, как Владивостокский, похож. Это курортный город. Такой приятный. Там канатка ходит.
Съехал с трассы, выехал на набережную, вот под мостом получается. Мост. Классная набережная такая. Вон там маяк. Вот я хочу на маяк поехать. Там, может, палатку, где можно поставить, было бы вообще здорово. Искупаться сегодня по-любому надо. С морем. Познакомиться. Вообще здорово. Даже не верится, что так тепло. Лето. Летом такой температуры-то и не было. Ух, все, нашел место. Поставил палатку на берегу. Только чуть подальше, потому что с учетом прилива, вот тут видна граница, куда приходит вода. Ну, здесь вроде не должна. Сейчас пойду купаться. Думаю, завтра еще денек отдохну здесь, потому что потом я опять поеду вглубь материка. Денек отдохну, полежу, позагораю, адаптируюсь чуть-чуть, от дороги отдохну. Тут классно. Сейчас увидел пару туристов, вроде там русскоговорящие были, но я не стал подходить. Матрасники это все. Ладно, пойду купаться. Все, искупался. Море вообще теплое-теплое, как в ванне. Только мутное немножко. И глубина сразу идет. Я прям далеко не уходил. Вот я жую казинак. Вкусный вьетнамский казинак. Зря они мне его показали. Сейчас я буду только ими питаться. Ох, здорово. Сейчас высохнуть. Оба. Труселя себе купил. Вроде не жмут, нормально. Яйца отрезать вроде не надо.